По городу идет бессмертный полк, и я иду в строю со всеми рядом. Мой прадед был убит под Сталинградом, когда снаряды в гул почти умолк. Я прадеда не видел никогда, но так отчетливо его себе представил. Простой такой, веселый рыжий парень. Ушел на фронт навечно, навсегда. Мне говорят, я на него похож. Мне кажется, что прадед рядом, и на меня он смотрит добрым взглядом. Я плачу, и смывает слезы дождь. Он не был в 45-м на параде. И вот идем мы вместе, я и прадед. Несу портрет, знамена леет шелк. По площади идет бессмертный полк.